Зараз у нас пряме включення а, з Дніпропетровська. Там працює наш колега Анатолій Анатоліч. А, погода там на здається непогана, комфортна, як він сказав. А, зараз розкаже він нам всі подробиці. І може хтось у тебе в гостях, Анатолію. Так, доброго ранку ще раз. Ми в чудовому місті Дніпропетровська. Погода, трішки навіть потеплішала, вже 9 градусів. Сонечка не видно, але це знову ж таки не проблема. І у нас в гостях, друзі, блогер, один основателів політичного кабара «Веселий песет. Хотів сказати астрослов і астроум. Ну, это так все понятно. Только, только не сатири. Євгеній да, сатир. Гензин. Євгеній, доброго утро. Спасибо, что прийшли. Итак, вы коренной День про Петрович, расскажите, пожалуйста, проснулись рано. что он помогает рано просыпаться? А я проснулся, да, считается, что я проснулся, да. Я просто когда просыпаюсь, я вспоминаю, какой сегодня день. Если пятница, 13, то у меня проблема завтрака решена, меня накормят завтраком в это прекрасное теплое утро один плюс один. А, Пожалуйста. Так, а так в остальные дни недели я просыпаюсь немножко не в это время, потому что я ложусь незадолго до того времени, как -то, как мы встретили. все авторы пишут ночью, вы к этому ведете? Ну, пишут... Мысли да. приходят ночью? Да, хорошие вещи и доносы пишутся ночью, но я... Сами решайте, по какой части. Так, друзья, как просыпаются Днепропетровцы, мы сейчас узнаем. Мы успели у них утром об этом спросить. Мы uh -huh. в Днепропетровску начинаем uh -huh. день с кавы. Я лично на будильник ставлю классику. Что-то из Бетховена, Моцарта и подобного. Мы с дочкой каждое утро делаем зарядку. Встать бодро, позавтракать и пойти на работу. Потому что надо с утра убрать, чтобы люди уже шли на работу, уж приятно было. Начинаю с фильжанки кофе. Далее целую носик своего кота. Спасибо всем, кто просыпается вместе с 1 плюс один, с, с Неданком, с 1 плюс один. Евгений, к чему наша беседа? О чем хотят с вами поговорить? 15 числа, в это воскресенье, второй тур выборов в Я в курсе. Да, почему важно прийти на эти выборы? Вот вы как, вы как коренной житель этого прекрасного города, расскажите. Ну, потому что только как бы правом любовь свою надо доказывать. Любовь по жизни надо доказывать, любовь к сумму городу. Этот город нельзя не любить. Но я хотел бы от красивых слов отойти. То есть, в общем, сейчас говорится, да, действительно, приди. Но потому что туповато получается. Мы же, особенно вот в отношении как бы молодежи, среднего поколения, вот мы же не просим выбирать вот пожилых наших бабушек и дедушек, нам жену, автомобиль там, э, парфюм и так далее. А тут получается, у нас не парфюм, не автомобиль, а судьба страны и судьба нашего города. А город все-таки непростой. Не Поэтому, ну, это, ну, при... Прав... классно быть человеком, есть такое ощущение. Классно быть мужчиной. Но шу... у человека есть такое чувство, как гражданина. И когда появляется страна, и когда она находится еще действительно на такой стадии формирования, за которую уже заплачено, в том числе и кровью, чувство гражданина, это тоже классное чувство. Просто не все это, не все это поняли приятное чувство это офигенное чувство а кстати друзья вот сейчас мы сможем видеть как происходит включение с нашей импровизированной студии на берегу на берегу Днепра вот команда я думаю что вы сейчас видят или нет мне, я думаю что я думаю что видят Евгений а расскажите пожалуйста события вот мы все помним фильм Битва за Днепр когда Днепр действительно стал вот этим форпостом и все вот волонтерство военные госпитали вот почему именно Днепропетров стал этим городом я считаю, моя субъективная точка зрения, и она не зависит от того, на каком я канале <связывая> об этом говорю, произошло удивительное э, синергия, соединение. А, гражданского вот общества, того, которое было в Непропитровске, угу. но которое пряталось по своим норам, по интеллектуальным, по националистическим, каким-то по вкусовым норам, но в данный момент ощути вот эту вот опасность собралась. И соединение вот этого гражданского, до этого раздразненного общества с командой, которая пришла действительно в этот город. Неординарной командой, неоднозначной командой, там вот Коломойский, Филатов, Корбан. Но вот именно тот, это был, ну, на мой взгляд, лучший момент, пока в истории города, хотя был связан с такими напряженными событиями. Соединение классных людей, которые любят этот город и хотят защитить, и соединение действительно вот той власти. Я никогда не думал, что я буду как-то говорить вот более-менее хвалебно о власти. И вот этот вот был, это вот была одна из главных причин. Люди и властная команда, которые пришли тогда. Ну как вы думаете, что должно произойти после 15-го? Вот пройдут выборы? И что дальше? Что Днепропетровск? Во-первых, вот сейчас небо серое, я не сомневаюсь, что выйдет солнце, во-первых, это однозначно. Во-вторых, у нас есть уникальнейший шанс у города быть опять первыми в Украине, у нас есть уникальный шанс сдать в Утиль э, вот это все совковое прошлое. Пусть не полностью, но многие будут. Потому что победа как бы не представителя прошлого на, э, э, на этих выборах ⁇ это уже большой шаг. Мы все ждем Гавила, какого-нибудь Блумберга. У нас есть шанс сдать в Утиль вот это совковое проклятое э, прошлое. Причем мирным путем. Потом, мы его все равно будем потом сбрасывать, но чтобы два раза не ходить, можно это сделать цивилизованно мирным путем. Поэтому я жду непростого, но развития вперед. Потому что в противном варианте ну, все равно будет хорошо. Но опять придется ждать, опять кто-то будет на диване, опять придется нам сдавать. Чтобы два раза не ходить, надо прийти и проголосовать. Спасибо вам большое, что проснулись. Я думаю, что вы со мной согласитесь. Очень важный день. В это воскресенье. Действительно, зачем сидеть на диване, если можно проголосовать, чтобы потом еще раз не вставать, как сказал Евгений. И давайте не забывать, что когда вот битва за Днепр, она, она же продолжается, она, она не закончилась. Поэтому давайте делать правильные вещи. И давайте не забывать о тех людях, которые в свое время отстояли этот этот прекрасный город. Отстоим еще раз, если понадобится. Раз, ну... Евгений. Спасибо да. большое. Э, дякую, друзья. Мы в Днепропетровску, 15-го выбора, э, и думаю, голосуем. А мы передаем слово... Студію Руслана Людмила ранку. Дякуємо Масі тобі. Вам. Ну і Доброго. власне ми в студії ці зазначимо, що щоб бути справжнім громадянином, ну, треба визначатися нам так чи інакше і робити вибір. Головне, вибір є і це робити свідомо. Тому всі на вибори цього, цієї неділі обираємо місцеву владу, а, другий тур і обираємо своє майбутнє. Не треба скидати на інших. Нехай хтось це зробить. Ми громадяни, і ми маємо це робити.